Так, всем привет. Перед вами двигатель Magnum, аналог Лифана. Приобрели 15 лошадей. Вот такой. Сейчас будем его обкатывать, запускать и обкатывать. Так. Вот так. Двигатель бегает, конечно, не знаю, это нормально или нет. Температура в гараже
около 10. Так, масло мы налили. Так, вот такое масло налили на обкатку, потому что он дешевый, его много. Вот такая гусянка тут лежит, стоит, самодельная. В будущем покажу, расскажу о ней. Ну, пока все. Всем удачи, спасибо за внимание.